Перед Ор-крулеткою хочеться подивитися, раз ми почали вже крінжатіно дивитися про медицину. Давайте з неї і завершимо. Ще одна документалка часів. Гласності, це кінець 80 кінець 1985 тисячу дев'ятсот рік. Якщо не помиляюсь, ось ось саме це відео про знову таки про велику медицину Совєтського Союзу. Поки ви підходите, поки ви підключаєтесь. Давайте подивимось разом в цей крінж, що ж там відбувалося в совєтській медицині. А потім орк рулетка полетіли. Дивимось. Вподобайки доставте до речі. Обов'язково під цим відео. Здоровью людей у нас в стране уделяется особое внимание. И средств на эти цели мы не жалеем. Из государственного бюджета РСФСР ежегодно выделяется значительное ассигнование на строительство учреждений здравоохранения и на укрепление ее материально-технической базы. Расход на приобретение оборудования постоянно возрастает. Это интервью заместителя министра финансов РСФСР товарища Кожевникова. А профессор Струнков уточняет, на какое именно оборудование идут выделяемые средства. Сучасними медициною. <реш> коли коли, ну, ось такий, ось такий каже, сучасна медицина. Подивіться, по-перше, він закритими очима. Він навіть не бачить, яка сучасна медицина буває. Но звезда уже медаль за что-то есть. Обратите внимание, без, не без этого. Столько лет проработал, столько седых волос, болезни, бледное лицо. Вообще ужас. Хотя бы за это надо дать медаль. В ага. есть очень многие достижения и физики, и кибернетики, и техники. И э, э, получилось сейчас в свои руки огромное количество различной аппаратуры позволяющий исследовать самые интимные процессы в человеческом организме, которые обеспечивают эм, раннюю диагностику и профилактику болезней. Итак, средства выделяются. Если он договорил, упал, было бы Оборудование приобретается. Опа! Опа! Seattle Daily State Supply System. Not Soviet Union. From Seattle, USA. Холодная война. Но вот дальше с новой медицинской техникой в больницах и поликлиниках Московской области происходят непонятные вещи. Вся эта аппаратура уже пять лет бездействует, когда у нас больные нуждаются в ежечасном, ежеминутном исследовании. И в хороших, в хороших это аппаратах. Вся эта аппаратура у нас здесь лежит Просто уже хлам. год. До этого три года она у нас в гараже лежала. Мы ее приобрели в 1979 году, и стоит она где-то около 18-20 тысяч. В центральной больнице сегодня используется стерилизатор ГПЗ-400, э, так как он не пригоден к использованию и раскурочен, завезен в 1977 году. И э, ДС-камера, завезенная в 1980 году за отсутствием помещений для установки, и электронцефалограф выпуска 1977 года. Этот рентген-аппарат... Где? Это время этого ...стоял под открытым... Блин, мне. давайте еще, подождите. Какой еще рентген-аппарат? Как там может быть... Этот рентген-аппарат... <свят> Смотрите на эту обстановку. Это Сиэтл? Это from Сиэтл. Пять лет в этого стоял под открытым небом. И здесь, в Никольской поликлинике, стоит третий год. Откроем... Кто его знает, в каком состоянии? Не знаю. В детской больнице города Коломны пылится машина для мойки шприцев і іл не использується вот Оце для мене е, і щось новеньке і щось з минулого. Навіть в Покровській лікарні МРТ-апарат був такий випадок. Він був завезений там чи в 2015 році, чи в 2014 році чи в ЦРБ, в центральну районну лікарню ЦРЛ. А він там хранився в цій попирчастій бумазі десь три роки, тому що не було спеціалістів, які могли б на ньому працювати. Ну, таке дійсно дійсно було. Я думаю, в Савке ця ситуація була більш масовою. Просто пилілись нові, сучасні... аппараты. В города Сходнее. Но может быть такое положение только в Московской области. Московская в область. В органов выявлено большое количество неиспользованного оборудования в лечебных учреждениях КОМИ СССР. 315 тысяч рублей, Свердловской 728 тысяч рублей, Тульской 107 тысяч рублей, Московской и ряда других областей. Но почему же новейшая медицинская техника, которой еще не везде хватает и которую нужно немедленно пускать в дело, в некоторых лечебных учреждениях годами не используется, морально стареет, приходит в негодность? Объяснений много, а причина – бесхозяйственность и вопиющая безответственность. Но ведь есть учреждение Росмедтехника во главе с товарищем Неретиным, который не только выделяет медикам технику, но и должна следить за ее своевременной установкой и использованием. Кроме того, она должна в случае необходимости перераспределять аппаратуру и помогать ее налаживать. Все это прямая обязанность медтехники. К сожалению, руководители лечебных учреждений... Все начинается в совке, начиналось со слов «к сожалению». Каждый год, к сожалению... Не, не уделяю должного государственного подхода к решению э, вопросов использования медицинской техники. Бывают случаи, когда главные врачи заказывают технику про запас. К сожалению, сегодня нет э, регламентирующего документа, который э, говорил бы, что главный врач может быть наказан за то, что дорогая импортная техника не используется. Но, видимо, и нет документа, по которому можно было бы наказать руководителей Росмедтехники за недостаточный контроль. К сожалению, это и... Опять, к сожалению. Все, к сожалению. В Совєтському Союзі. Ну що, це ще один доказ того, що взагалі отакі от відео зараз дивитися, коли ти дивишся, як Російська Федерація веде себе як картонна держава і з картонною паперовою армією, так і в Совєтському Союзі. Теж така ж сама ситуація була, тільки в більших масштабах. Ну, тобто він, ми побачили дві причини, чого техніка медична зберігалася у підвалах from Seattle. По-перше, як на моєму, на, на моєму прикладі просто не було спеціалістів, які могли б м м працювати на цій новітній техніці, а відправити спеціалістів ума не вистачає ніде цього. І, по-друге, по просто главрачі заказували скопом так собі набирали, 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 і воно там себе пилилося. А в інших регіонах. Советского Союза такой техники не было, а желание такое точно было. Картонное государство с картонной медициной, с картонным отношением к людям и картонной армией. Так было, так есть и так э, будет пока не распадется. Вот такие...